Так, сегодня 11 грудня. Вот это у нас тут гульбарий такой. Уже повыцветало. Тут еще трохи цветы. Ну так, ничего. Но ну, запах, конечно, от нее. Не знаю, у Юры с ее аллергией. Стараюсь тут, чтобы сильно... А тут одна уже видцвела и вот друга пошла. Хворостина. Все ее надо будет обрезать. Но речь не об этом сейчас. От бачите, яка краса, це у нас рожєстинські праздники. І ми заказали Петриківську цю розпись, дівчинка така гарна. Танюша дай її звати да. з этого, з Дніпродзжинська. Дивіться, це для цієї Кароліни. Учитывая, що у нас пчели звули. Оце вот это я її попросив, Говорю, на пасолнух і пчелка з обножкою. Бачите, оце вона обножку таку їй на цій лапці нарисовала. Може, буде ходить так по місту. І стакан цього вінця. Вот. Ну і така шкодна мордаха крилами зі всім. Оце їй. І тут ми попросили, вона е, написала, хай переводять, хай участь нормальну мову. Кароліні на згадку з найкращими побажаннями. Ми завжди будемо пам'ятати, як скрутну і важку для нас годину ви простягли нам руку допомоги. Щиро вдячні вам за це ваші українські друзі, Олександр та Ірина. Грудень. 24-го року. Вот такая, тут еще прищепка, видите, такая, чтобы можно было э, цей, как э, его звать, э, прищеп на, на стенку. Он, ну, нам тут подсказывают тоже ученики гестапо, они все контролируют. А это я, вот видите, так чтобы не блестело. Э, Николь, те же, те Петрикевская роспись, а вот Тюмусовы. А, Она поехавшая на тих, на а? Слова подбирай. Ира, идет запись, все в гестапо фиксируется. И за твои вот нервы, что ты мужу делаешь, будет прилетит пилюля. Она поехавшая, подбирая ее слова на совах. Ну, у нее какие-то свои заморочки, что совы это очень умные ребята и так далее. А учитывая, что они живут в двух сулей, вот, вот эта Нюша нам заработала такую красу и этот, как э, его звать, э, думаю, ей сподобается. Но у нее сейчас маманя хвори, я ей написал, э, этот, приезжай. Ну и она там даже не словами, а какой-то, как она правильно называется, ну короче, морда, стикеры, херикеры, морду лица сбросила, что она счастлива там, ну короче, я говорю вот так. Надо будет у Толика сегодня запытать, что там с... с... Да, доехала... В торбыне таможня наша все как она видите упаковала Танюша. Тут здесь не буду сейчас бом не одной рукой. Э, такие пакетики, щицей порванный. А, Сей, по-моему. Ну неважно. Ну короче, овряк, ну как всегда наша таможня думала, что что-то стырить можно будет, но посмотрели, что наверное это занадто стырить, а да, оно ими не надо. А вот. Ну, все раз раз этот. А где еще брелочки? Куда ты подевала? Ну, у тебя были там в торбочке. Та да не было в торбочке я ж тебе дал. И еще Танюша нам как презент для ключи. Ну, не могу найду, я отдельно где-то поснимаю. Э, этот. Еще нам два брелочка. Одно сердечко, одно домик. Ну, тоже в стиле патрикиевские росписи, такие небольшие, для ключев там. Ну, как тоже прищепка для ключев и сам брелочек. Вот. Спасибо, Танюша, большое тебе. Теперь, кто смотрит, чтобы знали, как все потребно, розпись роспись, к Танюше обращаться, это наш главный... Цей, да, кстати, у меня легкая рука, поэтому э, все пиде. Я помню первый раз, когда Ира заказывала где-то там под Львовом, чьи девы живут, я уже не помню. Какие-то вышиванки, чирушники, я не помню, что-то она заказывала. Заказывала. Э, и хлопчина такие. Я с ним размовляю, Ира там, ну, короче, мозг выносила, а я вижу, что они, ну, как бы только-только начали, они не этот, ну, я специалист по этим делам всем и вижу, что только начали, а потом еще раз, еще раз что-то заказывала, а потом она говорит, а я вам морочу голову, все, она говорит, а ничего вы не морочите, давайте дальше с вашей легкой руки у нас поперло, поперло и поперло. Заказы идут, я кто кажут, это, дай бог каждому. Ну вот так вот. Так что, Танюша, хай тобі тоже. Господь помогает, и все в тебе будет добре. Все. Вон там наша вся я заказчица, как ее звать. Фрау. А, бачите, вот уже раз поверни голову. Оце я її підстриг, Нашла мені в інтернетах якусь там бабу от молоду. Хочу таку, ну я її зробив. Бачите, подстріг. Хотіла просто, щоб я її там ножницями подаровняв, бо у неї вже косички на Все, все буде Україна, слава нашій Україні! Героям слава і смерть падлючим ворогам назавжди. Все, на зв'язку.